Все реже вижу четкие границы. Все громче слышу «не любите мир». Листаю виртуальные страницы и вижу в жизнях и чуму, и пир. Вот тлеет, догорая, чья-то совесть. Вот самолюбование вопит. Под взглядом томным прячет слезы горечь. А вот улыбка в чешуе обид. Здесь похоть прикрывают речью громкой. Здесь скромность на лице, а в слове яд. Когда ж границы сдвинулись настолько, что не поймешь, кто грешен, а кто свят. Смешалось все, молитвы, анекдоты. Куда же делся трепет и любовь? Надкусываем, словно бутерброды, мы хлеб живой и лицемерим вновь. Единство разменяли на разборки, а маникюр дороже десятин. Уже спокойно смотрим на наколки, религиозность разбивая в пыль. Нет, это вывод вовсе не поспешный, и я рискну озвучить эту мысль. Вульгарность потеряла статус грешный, свобода потеряла здравый смысл. Что ближе нам, почтенье или мода? Почтенье или сокрушенный дух? Размытые границы у народа. Кому поют и для кого живут? Готовы ли сердца для поклонения? А плакать нам позволит макияж. Мир просочился в церковь, без сомнения, и даже не оделся в камуфляж. Что стало с современной моралью? Какими мы стоим у алтаря? Какие мысли прячем мы под шалью, уча других законам бытия? А может, даже где-то перегнули, и в строгости своей, наоборот, одежду так под шею застегнули, что духу перекрыли кислород, загнали в угол искренность и кротость, а вот по головам идти легко. Нас в крайности закидывает гордость, а вырвать сложно, корни глубоко. На что мы тратим время, деньги, силы, что ценим и кому служить спешим, кого на пьедестал, кого на вилы, не зная содержания души. О, Господи, от боли задыхаюсь. Что стало с нами? Есть ли Божий страх? Я и сама в себе еще копаюсь и часто плачу о своих грехах. Я не судья вам, люди дорогие, мы каждый за себя дадим отчет. Но вижу ясно строки золотые и слышу, Слово Божие зовет. Очистите сердца и отделитесь. Вы не от мира, это же про нас. В режиме скоростном остановитесь, вложите в уши сущность этих фраз. Бегите от чумы, да и от пира. Не пачкайте сияющих одежд, ведь так легко, заигрывая с миром, вдруг оказаться за чертой надежды.